Вот такие дешевые петли. Они скрипят противно. Скрипят противно, чувствуется рукой. Сейчас они что крутятся как-то неровно. Естественно, хотят быть смазанными, чтобы нормально работать. Вот, здесь есть маленькие щелки. Вот здесь вот. Что сверху, что внизу. Вот. Для этого мы прибегнем очень простому способу. Очень простому способу. Допустим, петлю пришлось все-таки снять, чтобы все было качественно сделано. Включили комфорку, взяли свечку, и теперь растопим свечку немножечко. Рассыпем свечку. И закапываем ее в эти щели. Она начинает таять. Вот капельки пошли. Раз, два, три, четыре, пять. Буквально 5 капель. Желательно не капать на саму эту. Вот. И немножко подогреем. Чтобы эта свечка, парафин, чтобы парафин у нас проник поглубже. Вот. Греем с одной стороны, с другой стороны, чтобы краска не сгорела. Греем с разных сторон. Пальцы не перегреть эту. Обожгешься еще. На медленном огне буквально несколько секунд она должна нагреться. Вот. Сейчас парафин еще больше начнет плавиться. И проникнет глубже. Вот тут есть пустоты. Вот они. Вот они. В них попадет парафин. И он будет более гладенько работать. Вот. Как-то. Можем еще вот так раскапать вот эту щельку сверху. Придется немножко потом почистить плиту от парафина, но это не проблема. Вот так вот. Хорошо заливать у нас. Вот. Теперь эта петля будет служить долго. И вот уже чувствуется, что она начинает смазываться внутри. Вот совсем другой ход у нее. Мы сейчас ее все равно подплавим. Почему парафин лучше, чем какая-либо смазка? Парафин при комнатной температуре остается довольно-таки прочным, таким вязким. Он накапливает пыль и, соответственно, не стареет. Сохраняет свои свойства. Вот такой вот у нас получилась петля. Сейчас то же самое проделаем со второй петлей. Можно сделать по-другому, как я раньше делал. Можно просто сначала нагреть петлю.
Обратите внимание, за какую часть петли я держу, потому что если буду греть другую петлю, получится, что греть будем через неправильно, да? Вот надо греть именно так, как я держу. По чуть-чуть там, по чуть-чуть то, чтобы она и не сгорела, и нагрелась. Дальше краску берем. Вот так вот. Немножко, я думаю, нагрелась. Теперь берем кусочек парафина и топим вот эти отверстия. Парафин заполняет. Заполняет наши здесь. Тоже заполняет здесь отверстие. Вот он тает, видно, да? Тает, едет так. Внутрь проникает и становится, а снизу капает уже. И с той стороны еще разок. Сейчас она, петля продолжает остывать, и поэтому очень хорошо проникает парафин во все щели. Кусочек парафина мы видим. Вот он. Так. Вот так вот. У нас получился парафин, смазался. Немножко пошевелить его, пока горячий. Немножко пошевелить. Кстати, что-то со спичкой. Почему надо пошевелить, чтобы пока горячий она смазался побольше. Тут проникнет. Ну, можем также контрольно. Сапирочкой. Вот сюда сейчас мы еще капнем. Вот так вот. И вот так вот. Вот так вот. Угу. Все. Вот теперь мы их поставим. И все, у нас будет спокойно открываться тихонечко дверь. Еще один маленький секрет. Если у вас трясутся петли, трутся о косяк, в этом месте трения также можно натереть парафином, и парафин позволит довольно-таки хорошо скользить и более спокойно открывать дверь. Удачи!